Vitaly Kupry народный депутат украины который тоже является представителем алексея подольского на процессе по э, делу правильнее говорить это дело гангадзе подольского просто mm -hmm. подольскому повезло он э, выжил а гангадзе просто погиб и э, кро, кроме и гангадзе подольского и, и других людей там масса других преступлений за которые должен отвечать леонид кучма и члены его организованной преступной группировки так вот э, виталий Куприн, народный депутат украины которая я говорил, недавно обратился ко всем своим коллегам, народным депутатам с просьбой поддержать его депутатский запрос к президенту Украины Петру Порошенко, кстати, активному стороннику Леонида Кучмы в свое время и хорошему ученику Леонида Кучмы, с тем, чтобы все-таки Петр Порошенко, выполняя те обещания, которые он давал и на Майдане, и давал в своей избирательной кампании, все-таки убрал Леонида до кучму из состава конституционной комиссии. Потому что включение такого человека в состав органа, который формирует конституционную модель нашей страны, это является прямым оскорблением всего украинского народа и памяти тех многочисленных жертв наших патриотов, которые отдали свою жизнь за слом этой преступной системы. И, что так этот... вот, так вот на сегодняшний день, на сегодняшний день никто из депутатов, представляющих Львовскую область, такой запрос не поддержал. Это очень опасная тенденция. Хм. Почему? Потому что ну э... может и завтрашнего дня и поддерживают. В... Ну Сегодня я э... я думаю, что услышат, и я надеюсь, что Виталий Куприй будет делать все это публично, будет рассказывать о том, кто поддерживает, как поддерживает. Я считаю, что это долг каждого народного депутата Украины высказывать свою позицию в данном вопросе.